Всем привет, всем доброе утро. На часах начало 9, как обычно. На градуснике -3, почти -2. Ну, морозец, небольшой мороз. Небо и не пасмурное, и не ясное, такое. Серединка. Солнца нет, смотрю, и ветра нет. Нормальная весенняя погодка. Ночью мороз, днем плюс. Ночь в городе, слава богу, прошла спокойно. Но вчера, когда ложилась спать, в группах написали, и притом в дружковских группах, что что-то летает. Загудела сирена, и сирена была только в нашей области. Как-то было страшновато ложиться, но я все равно легла, хотя уснуть не могла. Вот так вот это все действует на нервную систему. Конечно же, так я отбоя сирены не дождалась. В общем, уснула. С мыслью о том, что будет, то и будет. Вот так мы и ложимся спать. Ну, слава богу, проснулись. Все нормально у нас. Сегодня встала, посмотрела, кормушка была полностью пустой. Когда они успели, птички, все съесть? Вчера вечером еще было. Значит, с самого утра рано. Так выели все зернышки, что даже мусора практически не было абсолютно. Насыпала уже в кормушечку всего. Но сейчас вот еще мало птичек. Наверное, все-таки они с самого рання наелись. Вчерашний день, вчерашний праздник прошел замечательно. Было отличное настроение. Хоть и не собрались все за одним столом, но у всех был и праздничный ужин, праздничный обед, у кого как. Детям сделала крабовый салатик, передала. Вчера еще запекала грудинку в духовке. Рецепт выкладываю в сегодняшнем видео. Ничего особенного, но грудинка получилась супер. Очень нежная, очень мягкая. В духовочке она запекалась достаточно длительное время. Так что, кому интересно, можете посмотреть рецептик дальше в видео. Чем буду сегодня заниматься, еще не знаю. Можно было проехать к кумовьям. Ну, посмотрим. Посмотрим по настроению, как Андрей себя чувствует. Вообще дома скопилось много дел. Хоть и делаю каждый день и то, и то, и то. А все равно кое-какие дела скапливаются. Сейчас мы с Андреем потихоньку перебираем и свои вещи, шифонеры. На балконе перебираем, кое-что выбрасываем, выносим. Потому как за зиму что-то много всего наскладировалось. Конечно, хочется уже тепла быстрее. Ну, март есть март. В марте обычно такая погодка и есть. Буду запекать грудинку в фольге в духовке. Запекать буду на небольшой температуре. Часа 2-3. Я грудинку посолила, натерла черным перцем, паприкой и немножко посыпала приправой для шашлыка. Сверху смазала французской горчицей. Все, больше я сюда добавлять ничего не буду. Теперь грудинку нужно хорошо завернуть в фольгу в несколько слоев, так, чтобы ни капли сока мясного не вылилось, не пролилось. То есть очень хорошо нужно завернуть. Вроде бы хорошо завернула, наверное, в 3 или в 4 слоя. Все, отправляю в духовку, температуру выставляю 150, максимум 160 градусов. Сколько времени будет готовиться, я скажу чуть позже, но не менее 2-2,5 часов. Ну что, друзья, смотрите, готова грудинка. Вот так она выглядит шикарно, просто шикарно. 2,5 часа
готовилась при температуре 160 градусов. Нигде ни капля мясного сока не пролилась. Вот, смотрите, весь сок находится внизу. Ой, она мягкая. Смотрите, как протыкается ножом. Как бы мне показать. В общем, просто будет тающая во рту. Смотрите, как мясо отделяется. Сейчас вилочку возьму. Вот оно мясо. Оно просто распадается. Смотрите, какое. Можно в горячем виде кушать. Можно охладить и нарезать. Нежнее мясо я еще не пробовала, друзья. Очень нежное и очень сочное. Смотрите. Вкусное. Кто еще так не готовил, попробуйте. Потом вы будете готовить так всегда. И чего мы здесь сидим, мяукаем? Буся, что ты хочешь? В шкаф залезть? Так ты сама умеешь открывать. Чего ты мяукаешь, сидишь? Хоть бы раз на камеру мяукнула. Как только беру телефон, никогда не мяукнет. Девочка моя, что ты хочешь? Красота. Что хочешь? Что ты так смотришь? Опять, да? В то же самое время мы с тобой будем сейчас драться, да? Ты будешь драться или не будешь сегодня? Рассказывай. Хвостом телепает? Бусь. Бусь. Моя хорошая. Что, прыгнешь? Прыгнешь на руку? Ах ты ж такая. Ах ты ж такая. Я знаю тебя. Ты такая барышня. Лучше тебя не трогать. Ух, желтоглазка. Пошла, пошла. На данный момент, на эту минуту в городе все тихо, все спокойно. Но сирена загудела и продолжает гудеть. Все, всем до вечера.